еще мотоциклы такие. Просто, блин, бомж стайл Бомж. какой-то. Ой, что это такое там было? И сейчас Люша, стань. Опа, там Привет. люди стоят. Там. Люди Привет, убежали. ребят, привет. Люди, вы куда? Мы валяемся дома. Лилу, можно меня не лизать, пожалуйста? Когда квартиру покажешь? Когда мне наконец-то отдадут? Понимаете? Фу, блин, там постоянно какие-то проблемы возникают. Они уже, если честно, меня заебали. Полицейскому плохо. Я тебе пишу, Так, ты мне не полицейскому отвечаешь. машину О, я не забирают. видела, зайчик. Как где ты мне пишешь? В WhatsApp, директ у меня вообще завален. Приветули людям с карантином. Приветули. Какие планы на день? Вот такие вот. Лежать вот в таком вот состоянии непонятном. Ничего не делать. Больше всего меня парит момент, что когда вот сидишь дома же, постоянно, что-нибудь хочется съесть. Доказывай. Я очень боюсь, что за карантин я разжирею. Мы говорим. Давай, получи. Вот такая вечеринка. Мишаню. Так, что это там за машина? Кот, собака. Да. Все здесь, короче. Так, сейчас я тут телефон установлю. О! Чувак, иди в море покупайся. Глеб, блядь, подождите, ребят. А! Опа. И кто-то Да идет. что такое? Не могу телефон установить никуда. Сплошной жор. Вот, как бы у меня еще пока нет жора, но в любом случае я понимаю, что когда сидишь дома, постоянно Ой-ой-ой. ешь. Все, целую, убежала. Сейчас идет ремонт или пока приостановили? Идет. Как идет? То есть давалось срок неделя, там буквально было заменить 3 плитки, там доделать плинтуса, почему-то заменять плитки приедут только завтра. Завтра уже должны были сдать квартиру, но приедут только завтра. Что делалось всю неделю, почему нельзя было этот вопрос решить за 7 дней, я не знаю. Я уже просто, вот мне прораб написал, я ему даже ничего не ответила, потому что у меня уже нервный тик начинается, бешенство и... Да, Лилу, да перестань! Поэтому я не знаю. Ребят, гости, не гости, я не знаю, сейчас реально карантин, и лучше вообще никуда не выходить, там ни с кем не контачить. У Кристины, тем более, Инка беременная. Там мало ли что, у меня Миха. Хер знает, где можно что подцепить, поэтому лучше реально сидеть дома. И мы должны были встретиться в четверг, но вечером я уже не могла, потому что, с Михой, а днем там у Кристины были дела. Вот, поэтому мы не встретились. Как понять, что нужно уходить от мужа? А как тут понять? Если у тебя уже все, нет ни сил, ни терпения, он тебя задолбал, тебе пропали к нему чувства, там и все такое, берешь, уходишь. Как правило, когда уходишь вот уже на пике, то есть там не будет страданий. Я уходила, и, я наоборот только вздохнула, и мне стало намного лучше. Получай скелет.
Ресничками сейчас не занимаюсь, потому что, ну, во-первых, я не в своей квартире живу, у меня все вещи собраны в баулах, мне даже тупо негде заниматься. Нет, одна полиция дома идет. Привет с лесного. Привет! Вот такая, короче, вечеринка. Ты чё? Глеб сейчас находится в клинике. И это все знают. Следовательно, мы его не видели с Полиция. октября или с ноября месяца. Наверное, потерял деньги. Ромик тоже эфир смотрит. А и ты тоже эфир мой палишь. Вся родня тут собралась. Ты делаешь вакуум? Нет, я ничего не делаю. Видите, у меня даже второй подбородок вырос, потому что я ничего не делаю. Глеб, что в дурке? Да почему в дурке? В клинике, где проходит лечение от своих пагубных привычек. Оля, ты доставку делаешь? Хочу заказать патч. Да, я делаю доставку, потому что, как я поняла, Почта России работает. То есть, следовательно, я отправлять там могу. Кто ему платит за клинику, не знаю. Такой вопрос вообще не ко мне. Точно не я. Были ли панические атаки? Ну, не знаю. Может быть и были. Я просто не знаю, как объяснить. Паническая атака это была, не паническая. Ну, бывает такое, что вот с тревожностью там просыпаешься ночью и такая вся... Ну, это на фоне, как правило, каких-то переживаний и стресса. А ты работаешь где-нибудь? Нет, я на карантине. Да не работаю, я косметикой занимаюсь. Ну как? Считай, работаю онлайн. А так, ну, куда-то там ходить, бродить на работу, нет, такого нет. Энергетики сейчас часто пьешь? Ну, не так часто, как раньше. Миха нормально. Играет в телефон. Получается. Насчет Габозова вообще без понятия. Тоже вопросы не ко мне. На карантине весело. На карантине вообще не весело. Как-то дома сидеть скучно. А сейчас еще и надо будет, вынуждена. А еще, короче, я посмотрела товары первой необходимости, которые открыли. Ну, там идиотизм, реально дебилизм. Зоомагазины закрыть. Главное, ветеринарные клиники будут работать, а зоомагазины типа закрыть. То есть, если у меня закончится корм, что мне делать? Потому что такой корм, например, там во всяких там пятерочках, перекрестках не продается. Вот сейчас читала. У вас неделя? Да у нас не неделя. По-любому это будет не до 6 числа, я думаю, это будет дольше. Мне кажется, это будет еще весь апрель. Сколько ушло денег на ремонт? Ну вот на том этапе, на котором сейчас, 800 с чем-то тысяч. А там еще ничего нет. Нет, зоомагазина работает. Ну, я просто бумажку какую-то видела, там типа приказ, типа мэра Москвы, там тра-та-та. Оп. WhatsApp мне тут написали. До 30.04 будет карантин. Ну вот. Я говорю, что... А есть что-то для объема волос? На самом деле, ну прям для объема такого нет, но есть всякие спреи для волос. Но они больше на восстановление идут. В Москве тепло. В Москве 18 градусов. Очень теплая погода. Прям шепчет. Вот так вот.
Во сколько Миша заговорил, моему 3 плохо говорит. Как только пошел в сад, в саду буквально за 2-3 месяца стал болтать. Ну, то есть это тоже в районе 3 было. Сейчас. А мой муж вместе с Глебом избавляется от привычек в одной клинике. Надеюсь, что все не зря. Офигеть! Еще и вместе даже. Самый пик май и июнь. Ребят, я вообще не хочу об этом думать. Я не хочу сидеть дома до мая, до июня, до июля, все лето. И не хочу сидеть без денег, потому что их просто будет неоткуда брать. И как вообще вывозить эти все ситуации, я, честно сказать, не понимаю. А завтра, да, вот сегодня плюс 20, а завтра уже 0. Тоже перепады такие. Документы от квартиры, конечно, отдали давно. Я уже там прописана как 2-й год, поэтому все у меня. А что с ремонтом? Расскажи, когда обещают. Ну, вообще завтра они должны были мне отдать на том этапе, который есть. Ну, то есть без потолков, без дверей. Потому что это уже как бы, ну, другие люди мне будут делать. Срок у них был неделю. В тот понедельник мы приезжали, сказали переделать 3 плитки и переделать там, ну, еще одну фигню. Неделя как бы, 7 дней. Я не знаю, они за эти 7 дней сделали плинтуса, как бы их делать. Что там делать? Плинтуса 30 квадратов. Они сделали плинтуса, а плитку только начнут делать завтра. Хотя завтра должны были уже сдать. И у меня вот эта вот вялотекущая ситуация, что постоянно даешь им отсрочки, там, ладно, еще 3 дня жду, ладно, еще неделю жду, ладно, там, еще сколько-то жду. И постоянно все они на последний момент откладывают. Вот, то есть он же знал, что в понедельник будет сдача, но надо было сразу как-то посуетиться насчет плиточников, там, найти, переделать эту плитку, которую они скололи. Но почему-то это вот говорю. Я даже ничего отвечать не стала, потому что я очень сильно злюсь уже и нервничаю. Во-первых, я нервничаю, что это все долго оттягивается. Я нервничаю, что 30 квадратов делают 4 месяца. Но это вообще просто идиотизм. Мне кажется, я бы сама сделала ее быстрее. Во-вторых, что это все вышло очень дорого, блин, в 3 раза больше, чем ожидалось и обещалось по факту. И постоянно идти на уступки. Ну, с учетом того даже, что они мне сделали скидку. Но как бы эта скидка, это вообще капля в море, я считаю. Ну, Оля, ты слишком добрая. Да, я слишком добрая в этом плане. И я очень терпеливая. Я могу очень долго терпеть и ждать, но я говорю, сейчас уже как бы все. Ну, я прям на этом, на пределе своих возможностей. Я говорю, я даже ничего отвечать не стала, просто чтобы не выбеситься, не разозлиться и на 3 веселых буквы не послать и сказать, идите вообще нахер оттуда, отдайте мне эту плитку, я ее сама наклею. Ну, просто. Оля, нам дом 200 квадратов сделали за 3 месяца. Ну вот, о чем речь? Русские делают ремонт. Да, ребята все русские. Ну, там прораб русский, 2 мастера. Ну, то есть 3 человека. Ну, и то там, как бы, прораб, как я понимаю, не делает. Там делают мастера. А договор у меня есть. Заключай договор, подавай в суд. Тоже, ну, вы думаете, охота мне вот этим вот гемором заниматься, что там по судам бегать, там что-то это пытаться. Ну, реально, у меня уже и такие мысли закладываются, потому что ну, уже просто нет сил. И вот эти отговорки, типа, мы вам делаем хороший, качественный ремонт. Ну да, вот немножечко сроки сдвинулись, как бы сорян. Но я тоже могу много чего сказать. Я не знаю. Ну, вообще, короче, я не знаю. Хороший, качественный ремонт, блядь, 4 месяца. Ну, идиотизм. Я не знаю, как еще это назвать.
Да мы туда приезжали, и не только я приезжала, и друзья приезжали, и мужики приезжали. Они вот все, извините, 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 там, ну вот это, ну вот то, ну вот пятое, ну вот десятое, мы все переделаем, мы все доделаем. Да, они все переделывают, все, что там им показываешь, косяки, они все переделывают, все исправляют. Но, блин, это так долго, чтобы просто там исправить просили 3 плитки, вот уже прошла неделя, а конь не валялся. 3 долбанные плитки в ванной. Вот мы будем ее исправлять в понедельник, может быть, еще и во вторник. Ну что, плитку целый день надо клеить, объясните мне, может, я какая-то идиотка. Керамогранит подрезанный. Он уже все будет зарезанный, как надо. Ее что, клеят, блин, целый день? Я ничего не понимаю. Как худел на дом 2? Да никак, там нервы постоянные. Стресс, вот и худеешь. Нехер изначально делать плохо, чтобы переделать. Да, дело даже не в плохо. Просто они как бы сделали, ну просто, видать, носили, там что-то перетаскивали из этой ванны и скололи по углам, прям сколы такие на 3 плитках. Я сказала, что со сколами как бы мне не надо, переделайте. И вот они как бы ее переделывают. Они в хате не живут, нет, это точно. А ты им аванс платила? Нет, у нас оплата идет по факту выполненных работ. То есть там что-то сделали, составляется акт выполненных работ, оплачиваешь. Еще что-то сделали, опять акт составляется. Ну, то есть вот так вот. А я просто, я уже не платить не хочу. Я уже вообще ничего не хочу, потому что, ну, это... Рассчитывалась на одно, блин, по факту вообще все по-другому. Фу, вот даже начала рассказывать, у меня аж давление поднялось. Где рисунок ванны не переделали, потому что плитка без подбора такая и шла уже от производителя без подбора, и мы ее сами... Оставшиеся стены, которые были, вертели, крутили с плиточником. На самом деле очень сложно подобрать, чтобы они шли в одном направлении. Очень много одинаковых плиток. Ну, короче, я на эту ситуацию... Ну, они... Если бы я нашла плитку, они бы, да, поменяли, не вопрос. Просто у меня уже тогда тоже не было... Уже тогда у меня не было ни сил, ни терпения. Я сказала, хер с этой плиткой уже. У меня уже просто от слова плитка тошнит. Кухню не поставили, потому что коронавирус, блин. Кухню отложили на неделю. Должны были в эту пятницу приехать. Сказали, что примерно на неделю откладываем. Двери тоже после 6 числа, потому что коронавирус. Потолки 4-5. Миш, там вертолет летает. Это пожарный? Пожарный? Да. Он же красного цвета был. На потолке будет натяжка. Просто натяжной потолок. Кухня и комната в одном цвете. Комната, стены светло-серые. Кухня вся белая. Матовая. Белая матовая. Короче, лапшу на уши вешают. Ну, типа того. Не то, что даже лапшу, просто они очень медленно работают. Они ждут до последнего. Либо они работают, например, я в пятницу сюда приезжала, там не было людей. Ну, типа, а что нам там делать? Плитку, блин, делать. Надо было за эти 5 дней найти плиточника и сделать уже плитку. А плиточника нашли только сегодня, который приедет только завтра. Мам, мы ногти собаки не стригли. У него вон уже большие. Я где-то в сторис видела такую плитку, как у вас в ванной, тоже особого подбора не увидела. Да, они сейчас все реально идут без подбора, просто кому-то это нравится,
Ну, а кто-то, как я, не нравится. То есть, если бы я знала, я бы, конечно, выбрала плитку с подбором, а не без подбора. А потолок матовый. Да, потолок тоже матовый будет. Сейчас с карантином вообще затянется. Вот я как бы и переживаю, что сейчас реально все затянется. Не будут приезжать, ну, делать там что-то и пипец. Здравствуйте. Наберут кучу объектов и потом бегай за ними. Ну да, по-любому они не только у меня делают, а еще и в других квартирах. И вот начинается вот это вот. Плиточник, который у меня был, он делал эту плитку до 3 ночи каждый день. Чтобы в интересах было по максимуму быстро все сделать и свалить. Получить денежки и свалить. А другие мастера, я не думаю, что там даже до вечера сидят. Конечно, я их не проверяю. Ну, ни разу не было такого, что я приехала вечером, ну, там часов, например, в 6, и увидела мастера. Я либо приезжаю днем, когда, ну, как бы, они знают, что я приеду, либо вот я приезжала без приглашения, без предупреждения на выходных, соответственно, их там не было. Все праздники, 14 февраля, 8 марта, 23 февраля, 8 марта. Ну ладно, новогодние каникулы, там не вопрос. Люди, в чьих интересах сделать быстро ремонт, они даже его и делают в праздники. Я же не говорю там с утра до ночи херачить. Но если вы хотите быстрее сделать, получить деньги, быстренько сделали и свалили на следующий объект. Ну как бы уж так вот, если. Сколько денег я хочу машину покупать? Выбрали зеркало. Да, Ну, да, выбрала. Но еще не заказывала. Да уже не знаю. Смысл заказывать, сейчас опять начнется карантин, мы ничего не привозим, мы не работаем, мы не собираем, мы вешать ничего не будем. Ты одна не сезон, 2, терпение, тебе кровь. Спасибо. Тебе нужно приехать на целый день и контролировать их. Да, ребят, ну правда, идиотизм. Вот мне больше, честное слово, вот еще контролировать взрослых мужиков, которых я просто прошу, блин, дайте мне побыстрее уже эту долбанную хату. Сидеть у них там над душой. Я понимаю, что идет сейчас неустойка, это все понятно, что идет неустойка, они будут выплачивать мне неустойку, но в то же время, ну, как бы прошло уже 1,5 месяца этой неустойки, а за съем квартиры платится. Они, может, мне помимо неустойки еще хату хотят оплатить. В чем мне эта неустойка? Просто нравится тебе на квартире. Ну, походу. Где ты их нашла? Ну, по отзывам там смотрела. Ну как, не то что по отзывам, просто разные конторы искала, и вот их увидела, что сроки быстрые, цена, скажем так, не такая уж и высокая. Чисто на это подкупилась и все. Езжай, следи за ними, быстрее сделают. Да и, может быть, одна бы я и ездила, но, например, Михе вот там вот вообще делать нечего. Мы так-то, когда приезжаем, он там, ой, ну поехали домой. Не посидеть нигде, ни стульчиков нет, ничего. Лилу, отстань. Обои уже поклеены, они такие светло-серые. Вы не выгорали квартиру? Что значит выгорали? Ты огонь, малышка. Контролировать должен прораб, с него спрос. Я согласна. И прораб, там есть и главный прораб. Пожалуйста, контролируйте своих работников, там, я не знаю, подгоняйте их.
Покажи кота, такой он лютый, жирномяс. О, вообще жирный. О, бежал. Не знаю сейчас, где он, потом покажу. Жирный, жирный. Да, это квартира с дома 2 выигранная. Это 2 месяца невозможно качественно сделать. Да ну как невозможно? Возможно. Она же у меня маленькая, ну 30 квадратов там реально. Решила вопрос с местом для курения. Ну я ж на Айкос перешла, поэтому тут уже как бы более-менее вопрос решен. А так, если что, в ванну, короче, поставили очень такую мощную вытяжку. Если что, в эту вытяжку. Машины когда прилетели и остановились с вами. Видео сторис вкусно, там Глеб Ну, был конечно, с вами они связан. уехали. Чебо. А уже они отвалились. Ой, этой тачки. Готовы? Хочу пугать, но Ага, карантин да, до конца апреля будет. Так я и сама говорю, что он будет до конца апреля, может быть, еще и май будет, может быть, и лето будет. Я тоже не думаю, что до 6 числа будет все намного дольше. 2 окна в квартире. Где Глеб? Больнички. Как ремонт закончили? Да не закончили, он только рассказывал. Капец, столько людей без работы осталось. Вот именно, что без работы. Это вообще жопа. Малый бизнес, мне кажется, просто в очко пойдет, загнется. Никак нельзя зайти без Что мне осталось заделать в квартире, помимо мебели? Ставить двери, натянуть потолки. И все, ребят. И все. Установить сантехнику. Ну и дальше собрать кухню. Завести там какую-нибудь мебель. Заказать шкафы. Ну и вот это вот все. Да, вот и май, все лето долго будет карантин, потому что люди не хотят соблюдать меры. Да людям вообще пофигу. Нет, я, например, тоже не паниковала, там особо вообще не вникала, если честно, в эту ситуацию. Но когда уже русским языком говорят, сидите дома, не шатайтесь вы нигде. Чтобы не было вот этого... Ну-ка, отстань. Чтобы не было вот этого вот... У детка-то. Чтобы не было этих заражений и так далее, как в других странах. Всем вообще у нас даже на подъезде, оказывается, висит объявление, типа, мамочки, не ходите гулять вы на детские площадки, потому что детские площадки вчера были забиты. Пофигу, все выходят, все тусуются, зоны для шашлыков все полные, люди там, то есть, веселятся, отдыхают своими компаниями, кучками, на лавках сидят, бухают. Ну, всем вообще все равно. Потому что для них, видать, ну, типа, не карантин, а отпуск там и так далее. Ой, да по-любому меня не коснется там. И все такое. А на самом деле же реально не знаешь, где, блин, подцепишь. Ты похожа на Вадю Барского. Да нам все говорят, что мы как это, брат с сестрой. Есть? Нет, Миша, орешек нет. А мы есть? Мишаня, правильно, гоняй жиробняс, чтоб не расслаблялся. Это не Мишаня гоняет, это собака. Вело. Ты чё? Главная задача, как теперь уместить все нажитое в 30 квадратах, это вообще, я тоже считаю, это будет моя главная задача, и как-то вот надо будет. Ну, максимум я думала еще сезонно, например, зиму оставлять в баулах, там, лето забирать, потом наоборот, лето завозить, зиму забирать, ну, потому что все, конечно, не влезет. У меня всего будет один большой шкаф и один маленький, но это очень мало. Что? Зачем?
Сейчас, ребят. Секундочку. Посидеть. Уже все бока отлежал. Решил на стуле посидеть. Я просто пылесос включала, стулья убрала. Садись. Что готовила сегодня? Ничего. У меня есть борщ. Блинчики я вчера еще готовила. У меня есть борщ. И мне все равно. Дай мне блинчиков. Дай мне. Сейчас. В Братске спокойно. В Братске, между прочим, первый случай заражения, ребят. Так что говорили, до Сибири не дойдет. А вот, пожалуйста. В Братске мужик лежит на самоизоляции, зараженный. Молодец, пропустил сообщение про Айкос. Что там? Ну, трави дальше пропеллером свои легкие, потом будет пневмония и конец. Спасибо, ребят. Ну, как-нибудь держи. Я уж сама решу, чем мне травить свои легкие. Сок. Сок. Ты где духи заказываешь? Парфюмерчик. Я 1000 раз его рекламировала. Рассказывала вам. Держи, Миш. Глеб общается с сыном. Глеб стал выходить на связь, получается, каждую субботу. Он просто звонит по телефону, они общаются. Ну, вот это было 3-4 раза. Первый раз он ему позвонил на его день рождения. Так. Когда будете Бухич с Дерябиной, там тоже, походу, скатух летит. Да, ребят, какой сейчас Бухич? Во-первых, ездить никуда нельзя. Дома там, ну, сидеть. Если Бухич, то это на тачку не прыгнешь, это на такси. А такси-то 2 косаря. У меня сейчас вообще даже 2 косарей лишних нету, чтобы их потратить на такси, еще и на Бухич. Когда волосы приведешь, а я без понятия, когда я приведу волосы в порядок, уже 1000 лет пора красить, когда я приведу маникюр свой в порядок, потому что его тоже уже пора делать, педикюр. Главное в туалете не кури, а то соседи задохнутся. А где мне, если я буду курить сигареты, курить? В подъездах курить нельзя. Соседи тоже начинают истерику. Воняет там, тра-та-та. Балкона у меня нет. Где же мне еще курить? В туалете, в вытяжку. Я больше не вижу вариантов. Вернешься к блонду? Ну, пока нет, потому что... Вообще, если честно, хочу нафиг срастить обратно свой цвет. Ну, вот, например, корни, вот это уже мой цвет. Блонд это очень сложно, его постоянно надо докрашивать, подкрашивать. Вот желтеет, ну, короче, жесть. Любишь готовить? Ну, так себе. Нет, я люблю готовить, но, например, у меня уже просто фантазии не хватает, чтобы еще приготовить. Меня уже тошнит от всей еды, от ножек, от грудок, от крылышек, от свинины, от говядины. Просто. Есть знакомые больные коронавирусом? Нет, слава богу. Отрастить свой, потом опять покрасить блонд. Нахера, ребят? Это опять осветляться, опять сжечь эти. У меня волосы сами по себе вот такие вот пушистые, волнистые, пористые. То есть постоянно надо вот эти вот концы, блин, стричь, убирать. Конечно, окрашивание щадящее, но в любом случае оно портит волосы, как бы. В любом случае.
Вам очень шел блонд. Прям супер. Мне тоже очень нравилось быть светленькой, правда. Даже не с вот с серым таким оттенком. Вообще кайф. Но его постоянно надо раз в месяц надо докрашивать стабильно. Ресничками сейчас не занимаюсь. Насчет Киушкиной, ну, говорят, что больна, ну, типа, выздоровела уже. Я без понятия с ней не общаюсь. Выдыхай. У Миши садик на карантине до какого числа? Да не до какого. Во-первых, я его забрала с того садика, потому что мы в Московском не живем. Во-вторых, этот сад частный не закрывается. То есть спрашивали, ну, у меня туда ходит знакомая, ребенка водит, спрашивали, будете водить на карантин или нет? То есть они не закрываются. Ну вы что, вообще попутали? Я, конечно, все понимаю. Но сады частные не закрываются. Но, может быть, их обяжут закрыть. Ну, как бы прикажут им. Зачем ты рыжим крашишь? Да я не крашусь рыжим. Этот цвет просто смылся. Я когда покрасилась в темный, уже сколько месяцев прошло, он уже смылся 1000 раз. Ну, как бы, вот в такой. Вот это вот мои корни. Частным пофигу. Частным вообще пофигу, лишь бы бабки не терять. Да многие организации не собираются закрываться, потому что им похеру. Не скучаешь по московскому? Ну, да если честно, как-то фиг знает. Я, конечно, к нему привыкла, я там все знаю. Все, что надо мне там, я могу сделать в одном московском, никуда не выезжая. Здесь, конечно, приходилось поискать. Но я уже как бы зелик там исследую примерно. У нас даже государственный сад работает. Ну, блядь, ебанутые, честное слово. Миша рад общению с отцом? Конечно, конечно, конечно. Он очень обрадовался. Не хочешь коротко подстричься? Нет. Я уже стриглась коротко, сейчас я отращиваю. Грудь делала, страх был? Нет. Страх был у меня, когда у меня не было груди. Когда она была висячие пустые мешки после родов и кормления. Вот это был страх. Покажи ремонт. А как я покажу, я не на квартире. Да там нечего еще показывать. Причем вот недавно в сторис же выставляла. Ты бросила курить сиги. Ну, короче, я где-то месяц курила айкос, но все равно у меня с утра дикое желание покурить сигарету. И периодически, короче, я стала покуривать сигареты с утра или вечером. Ну, то есть там, это редко бывает, но бывает. Короче, ну, попробовала я опять покурить сишки, особенно с утра кайф. Почему у тебя нет галочки в инсте? Я один раз подавала, но мне отказали, потому что у меня указан в шапке профиля магазин Bliss Asia, а там типа нельзя, чтобы было указаны сторонние ссылки какие-то. Ну и в итоге, короче, я что-то забыла и больше не подавала. Многие думают, что ты переехала в свою квартиру. Нет. Какие люди у нас в эфире? Как у тебя глазик прошел? Что конкретно помогло? Мазала мазью. Короче, ничего мне не помогало. Пока в очередной день он просто вот не распух до состояния фиг знает чего. И он, короче, прорвал. С утра я встала, то есть вот так надавила. И он у меня прорвал. Все это вытекло. И все. Он прошел. Я еще не переехала в квартиру, потому что сорян. Люди все не могут мне доделать. Ничего там, понимаете? Затрахали они уже меня.
Миша умеет читать? Нет. Я не палю. Кого ты не палишь? С чем ты не палишь? Во сколько, если не секрет, обошелся этот ремонт? Ну, я говорю, уже 800 косарей отдано. Около того, вот все, что там сейчас есть. А там еще почти ничего нет. Еще в идеале бы, ну, 1300-400. Было бы вообще супер. Потому что все на заказ, мебель, шкафы на заказ, это все дорого. О, Диман, привет. Мишу будете в 7 лет. Вот да вот не знаю. У него так получается или 6,5, или 7,5. Посмотрю, как он по мозгам будет. Что с подбородком? Почему такой острый? Ну, я подкалывала подбородок, ну, давненько уже. Конечно, может быть, из-за этого. Мне немножко вытягивали, делали вот эти углы. Ну, у меня уже все рассосалось прошлым четвергом. У меня вот межбровка рассосалась, вот это все надо вот так вот опять натягивать, потому что мимика активная и глубокие морщины. Сколько бабок за грудь отдала? Я нисколько не отдала, но моя операция стоила 350 тысяч, потому что это была подтяжка груди и увеличение, получается. Какая сумма в долларах необходима, чтобы сделать ремонт? Ребята, без понятия. Я в долларах, тем более, какая сумма там необходима. У всех же по-разному выходит. Кто-то за 500 тысяч делает ремонт. Я вон вообще рассчитывала тоже на 800 сделать все. Бишап не хочешь убрать? Это где еще? Комки биша? Типа, ну вот это вот, не знаю, я боюсь их. Там из щеки прям вырезают. Я не вынесу. Где сын твой? На кухне блинчики точит. Что нужно для получения галочки? Это почитайте в Инстаграме правила для получения галочки. Ну, у тебя, по-моему, должно быть сколько-то там тысяч подписчиков. Ну и, короче, там должна соответствовать каким-то требованиям. На ремонт кредит брала. Ну, конечно! Я говорю, сейчас в долгах, как в шелках. Просто. Что там такого на 800 тысяч? Вот и я смотрю и тоже говорю, а что тут такого на 800 тысяч? Ничего. И почему все так дорого, я не знаю. Котик писает. Ой. 800 к этому целая бригада строителей закопана. Я не знаю, кто там уже закопан. Вот позвони им, кстати. Я скинула тебе скрин. Я потому что ничего не стала читать про Раву, потому что у меня бешенство открылось. В сию секунду просто. Расскажи, как с Глебом вышла на связь. Да никак, он сам со мной вышел на связь. Ну, не он, а там через мужика, потому что у него телефона нет. Написал, что можно в субботу позвоню, пообщаюсь с сыном, и все. Потому что надо было самой покупать материалы. Ну, может быть, это и так, но, блин, мне кажется, я бы тогда вообще рехнулась. Еще и покупать все материалы черновые, блин, всякие бетон, цементы, там, туда-сюда, ну, это, блин, жесть. Дело-то не в материалах, хотя там сумма из-за материала тоже вышла приличная. Там сама работа вышла дороже в 2 раза, чем они обещали. Все дорогое, материалы, сантехника. Я не скажу, что у меня там все самое дорогое. Не самое дешевое, конечно, но и не самое дорогое. Привет, скажи свое мнение про диету, не есть после 6. Ой, привет, царь. Это все говно, ребят. Первое правило.
не есть нужно за 2-3 часа до сна. То есть, если ты ложишься в 3 часа ночи, ты можешь в 11 пожрать. Но, опять же, не есть углеводы там всякие, вот эти вот хлебы, сладкое, мазики, кетчупы, сосиски. Ну, что-то легкое, это может быть какой-то стейк из рыбы там, или из грудки там, или из индейки, какие-то овощи, там, салат, например, перец, огурец, там, я не знаю, заправленный 10% сметаной. Очень дорого, а по факту результат не айс. Я надеюсь, что все будет красиво. Ну, по крайней мере, нет, мне нравится мой ламинат, мне нравятся мои обои, мне нравится сантехнику, которую мы купили, мне нравится кухня, которую привезли. Должно быть все красиво. Просто когда это будет, вообще неизвестно. Оля, а где Глеб вообще сейчас? Все так плохо, раз ты говоришь, что у него телефона нет. Он сейчас в клинике находится и проходит лечение, реабилитацию. Поэтому он без телефона. Вот Дерябина алкашка объявилась. Шалабах! Стейк из свиной шеи под майонезом. Блэ. Фу, дико жирно, потом тошнит, плохо, тяжесть в желудке. Вообще свинина крайне редко ем. Даже вот когда шашлыки, я больше предпочитаю там эти крылышки там пожарить или ножки, чем саму, ну, не очень, короче. Квартира однокомнатная или двухкомнатная? Ну, квартира была студия, мы ее разделили стенкой. Получилось как бы, ну, по факту 2 комнаты. Одна полноценная комната, одна комната, одна комната соединена с кухней. Что там пиздешь, Ириночка Купян? Что, свиная шея говно? Или что? Вы гуляете с Мишей на улице? Ну, как видите, нет. Мы дома сидим. Хочется, конечно, выйти, но кто-то говорит, даже можно выйти, там где-нибудь вдали прогуляться, воздухом подышать. Ну, что-то не знаю. Про свинину. Не, ну мне правда, у меня тяжесть в животе возникает вообще жестко, особенно если на ночь это съесть, то это просто. Сколько квадратов ваша кухня? Не знаю я, ребят, не высчитывала. Мне всего 30 квадратов. А сколько там квадратов кухня? Фиг знает. Проект совпадает с тем, что уже сделали, ну, тип того, но по проекту просто не было обоев, и были стены под покраску, и не было натяжного потолка, а был потолок из гипсокартона. Но когда мне бригада сказала за это сумму, а это как бы было очень дорого, я сказала, ну вас нахер, сделаю натяжку, которая дешевле в 5 раз, и обои выберу, которые дешевле в 3 раза, чем то, что они мне предлагали. С собакой не гуляем, она еще без прививки. Вот надо ей прививку ставить, вот эту, которую каждый год ставят, и тогда можно гулять. Отстань! На улицу не хочется? Хочется. Я смотрю на людей, которые жарят шашлыки, я тоже хочу жарить шашлыки на природке, когда такая теплынь. Ну, блин. Уже набрал. Потом напиши в WhatsApp и расскажи, что он тебе сказал. На улицу-то можно отдаленно от всех, но то, чтобы выйти, надо по подъезду и в лифте проехать. Вот, я про тоже. Да не, в любом случае мы выходить-то будем, потому что, ну, в магазин там реально за едой. Я, например, не тарилась, как вот это вот все показывали. 750 килограммов гречки, 35 рулонов бумаги, короче, там, еще чего-то.
А по факту вот корм для животных, например, заканчивается, его надо покупать. Ну там мясо, например, заканчивается, его тоже нету. Ну там гречка есть, рис есть, макарон нет. Ну там что-то такое, там минералочку я люблю пить. Стики там элементарно на Айкос. Ребята видят, что девушка одна, вот она крутит и время тянут. Да дело даже не в том, что девушка одна, я же говорю, я туда не одна приезжаю последнее время. Туда и мужики приезжали, и не один мужик, а и два, и три, ну, бесполезно. Кто-то спалил тебя. Блин, что-то у меня тут все вышло. Короче, это мы потом обсудим. Подбородок сильно острый сделали. Да не сильно он острый, он уже рассосался, ребят. У меня уже все рассосалось на лице. Ты кто? Почему столько подписчиков? Вакцину изготовят через год. Ужас. Что еще могу сказать? Ужас. Ну, я надеюсь, что ни я, ни кто-то из моих друзей и близких не заболеют. Вообще не хотелось бы. У нас танки и военные машины в городе. Ну, я тоже тут что-то видела, Росгвардия ездит туда-сюда. Ну, фиг знает. А вообще кто-то говорит, что может быть даже быть такое, что, знаете, там, ну, если там вот прям какой-то кризис, что там типа пачка гречки, там пачка там макарон на семью там будут выдавать, ну, там что-то такое я слышала. Ну, мне кажется, ерунда, с едой, я думаю, проблем быть не должно. Почему меня подписчики хотят видеть в вашем эфире? Не знаю, не знаю, Кристина. А я считаю, что если ты не разделяешь мою любовь к Слиму и к моему рэпу, то нам не о чем с тобой разговаривать. Кто такая Кристина? Вот вопрос на засыпку. Коза! Правда, правда, в Москве карантин, да. На улицу выходить нельзя. Слим, я хочу обратно в море. Я вернул тебя обратно в море, не хочу обратно в море. Вообще-то. В Москве Росгвардии много из-за праздника. Ну, вообще, да. Я тоже, короче, подписана на одного блогера, и там ему писали, что, типа, у там одной женщины муж работает в Росгвардии, и когда вот эти все автобусы ездили, писали, что это, мол, репетиция к параду 9 мая. Ну, может быть, это правда, а может быть, это и неправда. Чем кормишь кота? Кормом проплановский, там какой-то там для стерилизованных кошек. Крис, выйди и зайди, добавь. Крис, да добавь тоже. Да пусть Кристина в свой эфир выходит, а? Добавь меня в эфир. У меня нету этого. У меня нету в запросах. Тебя в запросах. Нифига в директ сколько сообщений вы мне уже написали, пока эфир идет.
Расскажи, как познакомилась с Глебом. Такие вопросы интересные. Уже есть, ну-ка. А, вот, запросы вижу. Не добавляй ее, пусть сидит на карантине. Подругу секси шмекси добавляет. Подожди, я маску нанесу. А то на карантине уебок я прям. Сейчас, может, ой, блядь. Не поможет. Сейчас, подожди. О! Типа на Канарах отдыхаю. Ну что, подруга, так как мы не встретились с тобой в четверг, потом не встретились в субботу, И открывай воскресенье. пивко, сейчас будем заживлять раны. А у тебя есть? У меня нет. И у меня нет. Я живу на втором этаже, у меня здесь магазинчик внизу, прям вот подо мной. Я сейчас сбегаю быстро, мне недолго. Правда, я на ПП и на спорте. А у меня просто До сих пор, вон, видишь, в этих. в лосинках. Ты посмотри, у меня... У тебя этот, как ты говорила, пивной дряхлый живот. Да, еще жопа обвисшая. Ну, зато сиськи сделаны. Поеду я в санаторий, наверное, после карантина. Круто. Короче, Так, секунду. попробовала я твой детокс. И чё? Срала дальше, чем видела, блин. Ты срала от него? А чё, бля, шлаки как выводятся? Ой, Оля, ты я не срала. Я не срала, вот именно что. Ладно, я тоже Если бы не я его срала, я бы его тоннами скупила. Я тоже... да, тоже, прости, Оль. А чё, слышь, ты на Айгос перешла? И как тебе сено это? Да нормально. Ну, я привыкла. Понятно. А ты что, одна дома? Да. Как одна, блин? На работе только Виталька. Вот. А, у них нет карантина? Им нету карантина, на телевидении нету, поэтому ему будут выписывать А, пропуск. нифига себе. Да, а это мы все дома. Когда там Инки рожать уже? Ой. Честно, уже 37-я неделя, она может хоть завтра родить, хоть сегодня. Но мы не знаем, Ну да. хотим ли мы оттянуть или хотим ли мы сейчас родить, понимаешь? Потому что если потом будет жопа полная, это будет пипец. Но мы же не знаем, чего ждать, понимаешь? А Ну вдруг да. у нас будет как в Италии, блин. Или как в Америке. Очка ждать, блядь, дьявола. Это Ну да, стопудово. ну да. Я сегодня посмотрела у кого-то там в историях были или где, короче, как люди шашлыки жарят. Я думаю, пипец. Все гуляют, шашлыки жарят. Прям вот так друг на друге, понимаешь? Да. Тупые Здесь какие так вообще. Ну, ладно. Каждому свое, понимаешь? Ебанутые. Да и все. Не, я тоже хочу шашлычок. Я тоже хочу. Я тоже хочу. Я все хочу. И пиво я тоже хочу. Но раз сказано посидеть дома, значит, надо посидеть дома. Тем более не в моей, понимаешь, сейчас ситуации выебываться и как гулять ходить. У меня беременная сидит. Да-да. Давайте вы потом поговорите о своем, нам пишут. Не, а о чем разговаривать? Вот, Читать? Москва, рассадник, а кто подальше, все тихо. Ну, Москва, рассадник. А у нас, думаете, в московском тут тише? Нет. А ты где, кстати? Дома. Ну, понятно, где ты живешь, тупая, блин?
в этом, блядь, Боброва или как там. А, осталось 22 секунды. Блин, и Айка закончился. И телефон садится. И осталось 11 секунд, ребят. Если я не выйду на связь, значит, я... Под коронавирусом.